Дорогие россияне, все это время наше шоу оставалось максимально аполитичным, но когда творятся такие вещи в нашей стране, мы не можем больше молчать. И на предстоящих выборах в сентябре в Госдуму мы создали свою партию «Голая Россия». И прямо сейчас мы пойдем пообщаемся с нашими избирателями на этом пляже. Поехали в светлое будущее! «Голая Россия. Свобода слова и тела». Выборы на носу, знаете, в сентябре уже, может, видели какие-то баннеры по городу развешаны. Да. Будет в бюллетенях еще одна партия, которую мы только что создали, называется «Голая Россия». Вообще за, просто за. Размер не главное, главное, как им пользуешься. Это мы про размер пенсии имеем в виду. В России пенсия вообще самая большая в мире. Да. Запретим людям справлять нужду купаться в море. Не, купаться лучше запретим. Давайте купаться запретим, но справлять нужду можно в море. Вообще, это легко. То есть только туда? Да, да. Только вот и быстро, опа. Вот, по-быренькому, раз и убежал. Голая Россия. И скоро выборы в сентябре. Что-то по этому поводу слышали? Ну да, слышали. Вот, поэтому смотрите, у нас новая партия. Мы молодые, мы только вот сегодня начинаем свою работу. Называется партия «Голая Россия». Мы единственная партия, которая открыта перед своими избирателями. Тогда без трусов надо ходить. Тогда прям все будут за нас голосовать. Нам так тоже не надо. Тем более, это же партия «Голая Россия». Знаете, когда холодно, нас чуть меньше. Сами понимаете. No comment. «Голая Россия». Тело дышит. Пусть и страна подышит. Мы так заметили, вы нас издалека снимаете? Да. Во-первых, съемка запрещена, людей в одежде, только голых можно снимать. Ну вот, видите, я голый. Вы активны в политической жизни страны? Я как раз-таки самый активный. У нас новая партия молодая, называется «Голая Россия». Что-то слышали про нее, может быть? Уже слышали, да. Уже смотрели, может быть? Смотрели без смс-регистрации? Да. Когда снимается одежда, ты сразу становишься ближе. Мы все равны. Да. Ну, у кого-то чуть больше, чуть меньше, но в целом мы равны. Я про зарплату имею в виду, разумеется. Да. Я смотрю, вам холодно, да, немножечко? Чуть-чуть. Партия «Голая Россия». Соски встали, и страна встанет. Извините, что я посмотрел на ваши соски. Ничего страшного. Нормально. Вы можете стать наблюдателем. Вы наблюдателем. Просто стоите, наблюдаете вот так вот за всеми. Да. Давайте. Только наблюдать надо не только за попами. Нет, давайте первое. Вот, женщина. Это будет единственная партия, у которой будет отдельный наблюдатель, который будет смотреть только на попы женщины. 100%. Оттуда же все бюллетени вытаскиваются, мне кажется. Все оттуда. Я бы там вытаскивал. Руслан Фальсификашев. У нас новая партия «Голая Россия» называется. Про партию не слышал так. Ну, «Голая Россия», смотрите, вы уже в нее вступили, кстати. Вы сами того не знаю, вы уже вступаете. Если таким образом, то возможно, да. Чтобы вы хотели поменять в своей жизни, в первую очередь. Нам важен каждый избиратель. Я бы с удовольствием страну поменял бы, конечно. Мы хотим на законодательном уровне запретить людям носить очки вот сзади, вот так, на затылке. Знаете, многие носят очки. Да, знаю. Вот. Это же вообще не модно, не стильно. Неэтично. Вообще. Не думаю, что это основная проблема для россиян. Да. Круче жить в мире, где все ярче. Цвета ярче, все одеваются ярче. Логичнее. Давайте мы разрешим ходить на пляж только людям, у которых яркие, классные плавки. Это неправильно. Да? Есть нудисты, есть у нас люди, которым приятно ходить. Понял ваш намек. Тогда вообще без плавок ходим на пляж. Дети же голышом бегают по пляжу. Они же тоже люди, они тоже наши избиратели. А почему им можно без плавок, а вам нельзя? Ну, кто-то считает для себя это постыдным, поэтому... А кого-нибудь видели голышом на пляже когда-нибудь за свою Видел, жизнь? Конечно, да. И не раз. Заглядывались, честно, на девушек? Да, может быть, то и на мальчиков, а чего нет? Просто оцените, я имею в виду, с точки зрения оценки. Ну, с точки зрения оценки, я думаю, все заглядываются. Когда без одежды, ты уже для всех открыт. Плавки бы еще снять, и все, сразу все свои, все родные, россияне. Там сразу, кстати, будет видно, кто россиянин, кто нет. Логично. Или крестик снимите, или... Да-да-да. Штаны оденьте. Ну да-да, есть такое. Все, голосуем за партию «Голая Россия». Это уж лучше, чем за единую. Зайдем вот так. Давайте чуть-чуть воду зайдем. Я же официальное лицо. «Голая Россия» же должна. «Голая Россия». А вам уже рассказали все? О, нас уже знают. Ни за кого не голосовали ни разу. Нет, голосовала один раз. Голосовали? За кого? Я ради кружечки голосовала. Да, у нас партия «Голая Россия». Мы за голосование трусики будем давать. Трусики давать. Трусики давать. Что вам не нравится? Что вас бесит на пляже? Мусор. То есть запрещаем полицейским ходить на пляж? Они не чистят же пляж. Вам всего хорошего, ждем вас на выборах. Приходите, раздадим кружки. Не, не надо. Не, не надо, ну правда, только пришли же. Ну не надо. Ну ладно, чуть-чуть давай. «Голая Россия». Всех погладим по головке. Сегодня создали свою молодую партию, называется «Голая Россия». Голая. Да. Согласен. Кстати, да. Вы как раз уже вступили в нашу партию практически. Ну, практически. Там небольшой элемент остался. Поработаем тоже над этим. Мы хотим еще на законодательном уровне разрешить немножко вам, вот лично, приспускать немножко шортики. Так у меня же приспущен. Все, это мы просто хотим, чтобы вы стали логотипом нашей партии. Подпись вашу какую-нибудь оставить. Надо просто нарисовать любую часть тела. Одна такая. Ну, мы за разнообразие. Вот так, видите? То есть по одной от каждой дамы нарисовали. Я понял. «Голая Россия».
Лучше народ в топлес, чем экономика в жоплес. Можем мы дать тебе денег, чтобы татуировку сделал «Голая Россия»? Голосуйте. Смотря сколько ты мне заплатишь за это. Ну, мы же «Голая Россия», у нас ничего нет. Вот я также еще думаю, может быть, запретить людям, особенно молодежи, говорить слово «в моменте». Да нет. Да? На чили, на расслабоне, вот это все. Запретим вот эти все слова? Как вы думаете? Нет. Можно еще, знаете, запретить в аудиосообщениях говорить вот это вот. Да. Я хотел только что в карман руку засунуть, там будет видно. Партия «Голая Россия». Мы заботимся даже об одетых. Как вас зовут? Михаил. Партия «Голая Россия». Подняли Михаила и страну поднимем. Да? Следите за политической вообще ситуацией в стране. Трусы у вас клёвые. Вас так легко рассмешить просто, да? Вам надо просто трусы веселые надеть. Не, ну ты в пиджаке и в трусах, это нормально? Да. За такую партию хочется голосовать? Да. Да, будете голосовать за нас? Конечно. Получается, при виде наших избирательниц поднимется не только зарплата. Голая Россия. Клёво вообще прям. Молодая кровь, молодые какие-то идеи. У нас партия «Голая Россия» называется. Мы идеально подходим. Никто не смотрит на вас, типа, вот сучки сидят, мы тоже покурили бы. Я думаю, они так думают. А вы еще не в «Голой России», кстати, сейчас? Ну, да. Пока что не вступила в ваши ряды. А на чем у вас колен? На воде. Ну, то есть на программах вот этих партий, которые существуют, да, в принципе? На воде вот это вот. Может быть, слезы россиян? А, не закрывайте. Вы закрываете. Партия «Голая Россия». Номер 3 в бюллетенях. Нет, мимо. 4? Да. Партия «Голая Россия». Уже номер 4 в наших бюллетенях. Я переехала сюда. Переехали за нас сюда? 3 года назад. Я посмотрела передачу, такая... Все, я бросаю. Я сочувствую. Мы создали свою новую партию, ищем сейчас избирателей. Партия называется «Голая Россия». Ух, ё-мо, это что такое за партия? Царь уже с вами. Есть. Можно я буду? О, царь. Нашей партии тоже не помешает один царь. После этого вы просто обязаны за нас проголосовать. За партию-то голую? Так за голую, зачем голосовать, она голая. Мы хотим на законодательном уровне разрешить людям не мыть чашку, если вы попили просто воды. Попили воды просто и поставили. Смысл? Так это экономия воды, что ли? Да. За «Голую Россию». Ура! Единорос, смотри, маленький единорос. «Голая Россия». Пресса нет и коррупции не будет. Партия «Голая Россия» называется. Ого. «Голая Россия», честно, мне не очень нравится лозунг. Может быть, «Чистая Россия»? Это уже если вы побрились. Ну, тело же, оно же... Ну, я согласен, да. Я брит. «Голая Россия». За справедливость будем бриться до конца. Согласен. Ну, шутку, честно, я люблю, да. Да? Я очень люблю шутки. Мы про юмор как раз. Ну... Там же «Голая Россия» на как? Ты разделся и сразу смешно. Ну, у кого как опять? Если есть на чем посмеяться. Но если холодно, как бы у всех можно посмеяться. Да, согласен, да. Там все будет сразу, все будет смешно. Дамы, добрый день. Партия «Голая Россия». Вступайте в наши ряды, и вам не понадобятся раздевалки. И одевалки тоже не понадобятся. «Голая Россия». Зачем вообще переодеваться? Спасибо. У нас партия «Голая Россия» называется, новая партия. Ну вот, видите. Да, идеально подходите. Вы есть в Инстаграме? Да. Давайте запретим людям, которые отписались от вас в Инстаграме, смотреть ваши истории. Что да. за херня? Подпишитесь, вот смотрите. Вот, кстати, много есть неподписанных. «Голая Россия», вступайте в наши ряды. Обязательно, мы уже там. Уже там? Ой, давайте по попке, так, еще раз, по попке. Оп, оп. Вот и боевой клич нашей партии. «Голая Россия». Оп, оп. Все. Лайк. «Голая Россия». Попадем в аналы истории. Новая молодая партия называется «Голая Россия». Ага. Вот, да. Партия «Голая Россия». Номер 4 в бюллетенях. Я же угадал? Или да, не 4? Да. Мы не знаем. А вы не поняли шутку? Нет. Нет. А, до меня дошло. Ну, угадал 4? Нет, нет, нет. Нет, 3. Нет, да там не 3 же, блин. Ну, в сумме 4 получится. Ну, в общей сумме. Да. Перезапишем тогда. Партия «Голая Россия». Все-таки номер 3 в бюллетенях. Мы создали свою новую, абсолютно молодую партию. Называется «Голая Россия». Прям по факту «Голая Россия». Мы предлагаем вот на пляже всем, ни мне, ни вам, никому нельзя светить свой мандат.
В каком плане смысле светить вон так? Не показывать? Не демонстрировать, так сказать, наружу. Нет, конечно, не надо этого делать. Все. Вы никогда не показывали мандат на пляже, нет? Не показывал. На носу выборы в сентябре. Давайте не будем трогать конкретно мой нос. Его уже трогали, да? Ну, конечно, поэтому медицина хреново страдает. Молодая новая партия «Голая Россия» называется. Вступайте в наши ряды. Хорошая партия. Вступайте в наши ряды. Голая? Что, мне еще не снять, что ли? Пока не день выборов, пока не день выборов. Да, братан, ты долго будешь это? Скинь его на флешку, когда будешь нормально снимать. Последнее, что вас напрягло в России? Я люблю свою страну, я патриот. Ну, мы постараемся, люблю. Мы хотя бы попробуем. Хотя Вову любите? Володьку, конечно, блядь, ну что, замотали Володьку. А по девчонкам что, нет? Не, я жену люблю. Жену зовут Володька? Нет, жену зовут. Жену зовут, и слава богу. Те, кто приходит на пляж без жены, мы им поднимаем зарплату. Все, бля, ребята, я без жены. Я все, я уже развелся практически, пацаны. Все, давай снимай быстрее. Просто попросила снять это видео ваша жена, если что. Молодец. Надо сказать сейчас очень важную вещь. Вы любите свою жену больше, чем Володьку. Но подумайте перед этим. Вам еще жить в этой стране. Да, да. Володенька, я люблю тебя, но жену больше. Володя. Володька, Володька, ты же наш. Классно смеется. Мы как смеется. Володя. Смотри, как он смеется классно. С вами был я, Руслан Агиташев. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, не ставьте дизлайки, делайте правильный выбор. Голая Россия!